Александр Городницкий. Отца никак не вспомню молодым. Все седина, да лысина, да кашель. Завидую родителям моим, ни почестей, ни денег не снискавшим. Завидую, со временем ценя в наследство мне доставшиеся гены. Их жизни, недоступной для меня, где не было обмана и измены. Безропотной покорности судьбе, пренебреженью к холоду и боли, умению быть равными себе и презирать торгашество любое. Они весь век горбатя на страну, не нажили квартиру или виллу, деля при жизни комнатку одну, а после смерти тесную могилу. Чем мы живем сегодня и горим? Что в полумраке будущего ищем? Завидую родителям моим, наивным, обездоленным и нищим.